Шумит, гремит, на пороге стоит, я не знаю, в дверь стучит. Давайте посмотрим. Подумайте о себе, мы посмотрим, что у вас там за дверью шумит, гремит. Исполнение какой-то вашей мечты, либо очищение текущих проблем, однозначно. Праздник у вас шумит, стучит, на пороге стоит. Но неудивительно, выходные впереди. Да? И на самом деле, вы знаете, что шумит, гремит, на пороге стоит, закончится какая-то ситуация, вернее, она начнется по-новому так, как вы даже не ожидаете. У какой-то ситуации, вот, из которой вы долго не находили выхода, просили помощи у высших сил, вот эта ситуация закончится. Связана она с каким-то неудовлетворительным состоянием в своих финансах. Вам говорят о том, что уже на пороге выход из состояния бедности, из состояния страха, ожидания каких-то негативных вещей. И здесь говорят, что наоборот, начнется некое новое начало, что вас очень сильно порадует. Для каждого проиграется по-своему. Во всяком случае, здесь речь идет об очищении ваших проблем, в решении которых вы даже обращались за помощью к высшим силам. И вот эта ситуация очищения этой проблемы как бы сменится праздником. Ситуация, да, связана с выходом из тяжелого финансово затруднительного положения, в котором вы находились. Закончится оно.